вторая часть нашего исторического интервью у Василия Дмитриевича Гуслянникова. Он заканчивает рассказывать о своем правительстве и о кадровом его составе. Кто отвечал у вас за подбор кадров? Что касается правительства, по основным фигурам я прошел. К сожалению, у нас не было и времени особого, и, естественно, не было опыта кадровой работы, и в короткое время подобрать замечательных министров на все посты не хватало, поэтому часть министров перешло из прежнего правительства, некоторые из них там благополучно работали потом и продолжали работать, и у меня к ним претензий нет. Ну, а те, которые работали слабовато, ну, что же поделать, я говорю, не совсем удалось решить этот кадровый вопрос. Хотя и в аппарате правительства, где обновление было довольно внушительное, и одним вот из таких компетентных руководителей был Алексей Алексеевич Сысуев. Это бывший партийный работник, который на светотехнике был освобожденным партийным работником, и потом пришел к нам и с успехом работал, вот именно возглавляя управление кадров. И я думаю, замечательную работу он вел, и обучение кадров мы вели. Вот. К сожалению, потом судьба с ним распорядилась не очень хорошо. Если многие из нас все-таки как-то трудоустроились, тот же Нарежный ушел назад в университет. Я несколько лет был без работы, а потом Николай Иванович Меркушкин предложил мне возглавить вот этот территориальный фонд, где я до сих пор работаю. Вот. А Алексей Алексеевич, по-моему, так и не нашел места работы, поскольку не могли ему простить бывшие коллеги по партии КПСС то, что он пошел на работу к Гуслянникову в аппарат президента. А на самом деле это грамотный, честный и порядочный человек. Если бы у меня все такие были бы в аппарате, то мы бы с еще большим успехом бы работали. Ну, можно много говорить про большую работу и других людей, которые в аппарате работали. Поэтому всего этого не скажешь. Переходим вот. Да, или хотели договориться? Нет, и вот как раз я говорю, можно теперь перейти к другим новостям, да, которые прошли в последнее время. Вот не знаю насчет последнего времени, но я хотел спросить, как, вот вы рассказали, как вы собирали подписи для участия в выборах президентских. А расскажите, пожалуйста, как вы вели агитацию? Что касается агитации, вот я уже неоднократно говорил о том, и немногие могут поверить, что я выиграл президентские выборы в Мордовии, не потратив ни единого рубля ни собственных средств, ни привлеченных. Кроме того, что нам выдали там, не помню, по-моему, по 200 плакатов Центр избирком. И автомобиль, вы говорите, да, с водителем? Да, и автомобиль с бензином. Да. Каждому паре из кандидатов выдали. Это вот было казенные, можно сказать, средства, на которые мы проводили работу. Потому что Савельев Борис Вениаминович, впоследствии ставшим моим помощником, это инженер с электровыпрямителя, а он еще и радиолюбитель. Он сам сконструировал установку, усилитель, принес большой репродуктор, который на столбах висит, колонка такая. Люди на частном автомобиле, которые возили нас, помогали агитации. Мы с этой звуковой установкой ездили по городу Саранску и вещали основные моменты из нашей программы, и они быстро доходили до населения. Это, можно сказать, было наше ноу-хау, и это явилось хорошим вкладом вот в итоге голосования, когда мы в конце концов победили. Ноу-хау рупор? Конечно. До этого никто не применял. Никто. Первый я пошел сначала с мегафоном по встречам с избирателями, когда избирался депутатом Верховного Совета. У меня округ был на юго-западе, я обошел все дворы и провел агитацию. Очень удобно. Я прихожу с
громкоговорителем во Это двор. в будний день или в выходной? После работы, в основном, работы. когда люди приходят с работы. Это осень, да? Я понимаю, Это значит, что темно уже выборы, вечером. нет, выборы были 4 марта 90-го года. Верховный Совет. Да, поэтому время примерно такое же вот было. Темнело уже где-то около 7 часов. Поэтому иногда и в темноте работали. То есть и по субботам, воскресеньям тоже использовали. То есть всё. пугали матерей с колясками. Значит. Никого не пугали. Объявлял, во дворе пройдешь, объявляешь, что через 10 минут в вашем дворе состоится встреча с кандидатом в депутаты Гуслянниковым. Кто желает, приходите. И народ тогда активно интересовался. Примерно с каждого дома приходило человек по 15-20. А у нас часто дворы делали как колодцы, когда 5-6 домов образуют один двор. Поэтому собиралось там до 50-100 человек, а 50-100 человек это уже нормальный разговор идет. И какую речь им произносили? Первую? У нас не столько речь было, сколько был диалог. А водные слова какие? А вы водные говорили? слова были о том, какие у меня были на плакате. Мне, кстати, не знаю кто, из Чамзинского района привезли, наверное, с полсотни плакатов на газетной бумаге. Такого черно-белые, слабого качества, но где крупными словами были написаны основные моменты. Ну, во-первых, это что там было? Долой 6-ю статью Конституции. Почему долой? Потому что партия КПСС показала свое безволие, свою невозможность сделать так, чтобы люди имели самые элементарные возможность удовлетворить свои потребности. То есть у нас в стране была плановая экономика, а какая она была плановая, если у нас не было в продаже свободной ни холодильников, ни телевизоров. Я уже, будучи депутатом, потом в 90-м году целый год бегал, отмечался в магазин «Спектр», чтобы купить цветной телевизор наш. По очереди, да? Да. Вот о чем речь. Поэтому мои слова были простые. Что мы будем отстаивать интересы народа в Верховном Совете, и я народ не обманул, потому что они потом видели, трансляция была прям практически онлайн и много часов подряд. Верховный Совет наш, заседание, смотрел в случае любых сериалов. И там я выступал, и выступал в пику тем чиновникам, которых там было большинство, и которые хотели рулить по-старому, а именно с предложением новизны, которые отстаивали интересы народа. И народ уже видел там, кто за что выступает, и поэтому мне было проще агитировать, и народ поддержал, особенно в городах, где я прошел вот и мог достучаться, и где не было такого давления, как в селе. Когда председатель сказал, вот за этого, если не проголосуете, мы завтра не получим хлеб в магазине. Сейчас к селе еще вернемся. Для сравнения, вот если сейчас, допустим, человек, кандидат, выйдет во двор, пригласит, во-первых, люди будут на него показывать пальцем, смеяться, а потом подойдет какой-нибудь человек и его изобьет или отнимет. А тогда как на вас реагировало? Ну, собственно говоря, общество? были всякие люди. Я просто не обращал внимания на тех, кто смеялись, потому что смеялись они от небольшого ума. Ну, всегда так. Те люди, да. которые выходили, они выходили за живым словом. Они выходили услышать то, чего не было возможности услышать ни по радио, тогда еще радио было довольно авторитетно, ни по телевидению. Потому что все телевидение было под контролем государства. Ну, мне что рассказывать? Кто жил в СССР, тот знает. Была специальная служба, которая, прежде чем выпустить материал, она всегда его смотрела и часто зарубала. Прямых эфиров тогда в принципе быть не могло. Тогда только начинались так называемые прямые телемосты СССР-США, когда было все это в прямом эфире. Но это были случаи единичные. А так, любая программа, она сначала отснималась, потом ее цензура просматривала, что не надо, вырезалось, и поэтому все было гладко и тип-топ. Ну, сейчас опять то же самое. Такая же идет цензура. Конечно. Но американским шпионом вас называли? Шпионом не называли, а вот воронежским евреем называли. То есть, когда почему противопоставить нечего, то
пытаются возбудить в народе самые низменные. Да, воззвать к То есть какое-то еще исходящее из 19 веков, когда отношение к Черта евреям серости, да. было такое негативное. И вот воронежские евреи, почему? Потому что я родился в Воронежской области. Вот. А я на это отвечал, что говорю, я хоть и родился в большом русском селе, которое более 10 тысяч населения, одно из самых крупных сел в европейской части России, село Пески Воронежской области, так у нас был один только аптекарь, Музиас, его фамилия была, аптекарь, еврей. Остальные были все русские, часто потомки там донских казаков. Один был из атаманов, какой-то сейчас забыл, не буду врать, но один был из известных атаманов, который потом на стороне белых сражался и погиб где-то в гражданскую войну. То есть вы победили в основном за счет городского электората, правильно? В селе за вас, во-первых, да. фальсификации, во-вторых, никто вас там не знал. Ну да, это можно даже посмотреть по данным, которые публиковались в то время. В Саранске я победил с большим преимуществом в несколько раз. Явка 57% была, как сейчас вот. В на Украине больше даже, да. В Рузаевке тоже большой процент, в несколько раз больше, чем за Бирюкова. В Чамзинке это вот основа. Было в Ковылкино, там еще в самом, но в Ковылкинском районе было больше за Бирюкова, потому что он сам родом оттуда. Ну и поэтому там и через родственников, и плюс воздействовать на сельский электорат гораздо проще. А в Рузаевке кто за вас агитировал? А в Рузаевке были люди, которые и мои сторонники были, а потом вот была ученый с университета, кандидат наук Ольга Зверева. Она потом стала представителем президента в Рузаевском районе. Вот. И поэтому агитация, ну там еще и давние традиции такие демократические, поскольку еще в 1905 году там была Рузаевская республика на базе железнодорожного узла, поэтому с ними был разговор проще. Я несколько раз был там и в депо на собраниях и все прочее, поэтому вот тот результат, который дала Рузаевка, она говорит о том, что там люди все-таки в этом плане продвинуты. А сколько шла избирательная кампания президентская? Я сейчас не могу точно сказать, Ну, примерно это месяц? примерно было, да, месяц. Где-то в октябре был принят закон, 20, наверное, октября 91 года о введении поста президента. Неожиданно, да. И была объявлена вот эта кампания. Первый тур голосования, значит, наверное, был 14 декабря, а второй, наверное, так, или 15 декабря, а второй был где-то 21 декабря, через неделю. Вот, поэтому вот где-то месяц эта кампания была. Да, мы сумели съездить в каждый район. В каждой, да, вот? Да, где собирали партхозактив, так называемый. Но там, Все против вас там сидели, да, люди? там, так сказать, агитировать мне было без толку, поэтому мы собирали еще и народ на улицах. Я помню, как сейчас, когда я приехал в Дубенки, и привез с собой около 20 экземпляров газеты «Зеркало». Тогда выпускалась такая газета в Москве. Она была новая газета, довольно крутая, перестроечная. И там настолько был живой материал, что я привез туда 20 экземпляров, а стоила она немало по тем временам, 3 рубля, хоть уже и была большая инфляция, но все равно 3 рубля это большие деньги были, когда хлеб 50 копеек тогда буханка стоила. У меня эту газету расхватали и говорят, дай еще, дай еще. Я говорю, больше, к сожалению, нет. И мы там общались с народом, когда в Дубенках, я думаю, где-то было человек 400 собралось на встречу с кандидатом в депутаты. Вот. И так в каждом районе. Мы такую тактику проводили. В субботу-воскресенье ездили по ярмаркам, где в районах собирали. Там обычно много народу, поэтому, используя вот этот мегафон или динамик, вот. Он у вас был один? Один. Один. Значит, мог Справлялись. выступать в один момент только один человек, да? Да, да, этого нам хватало. А кроме вас, кто еще был оратором хорошим?
больше ораторов не было, я был сам оратором, сам за себя агитировал. Были помощники, которые переписывали, можно сказать, даже листовки от руки, там где-то расклеивали, где-то в почтовые ящики бросали. То есть народ агитировал еще, как говорят, от двери к двери. Это потом такая стала технология, то есть именно надо ходить агитировать на местах. А у нас тогда все это начиналось. Сколько у вас человек был избирательный штаб? Ну, примерно можно сказать, активных? активистов было человек 15-20, а помощников, даже многих помощников я и не знал. Были даже такие помощники, которые на своем автомобиле могли выехать в район и быть наблюдателями в момент голосования. Ну, надо отметить, что мы закрыли, может быть, всего там 5-10% от всех участков, потому что у нас просто физически не было столько людей, и не было денег, чтобы нанять людей. Вот. Но все равно, если даже отметить, что попытка фальсификации второго тура продолжалась несколько дней, я уже всем рассказывал о том, что с Лямберя, который в нескольких километрах от Саранска, принесли протоколы, обобщенные только на третий день и кто после там победил? Голосования. Бирюков? Ну, я сейчас не помню, кто победил. Я думаю, что в самом Лямбере я победил. Ну, в Лямберском районе много сел, где сильны, так сказать, вот традиции КПСС, поэтому там я мог и проиграть. А почему они боялись поставить, допустим, что 100% явка, 100% за Бирюкова? Почему они стеснялись? Ну, я не думаю, что они стеснялись, просто они тогда еще не владели теми технологиями, потом, которые стали применяться в нашей Российской Федерации, когда северокавказские республики и Мордовия в том числе голосовали близко к 100%. А, Василий Дмитриевич, могу научить. Очень простая технология. Двумя руками в одну кучу засовываем, бросаем, или потом переписываем бумажку. Тут все очень просто. Ну, не так все просто, потому что я сам потом ходил вот на избирательных кампаниях и в качестве наблюдателей, и обобщал эти данные. Конечно, злоупотребление есть, но в то же время наблюдатели от разных партий присутствовали уже потом. И здесь тоже кое-где были наблюдатели, особенно в Саранске, поэтому в Саранске жульничать было невозможно. А по поводу переписывания протоколов, ну это, в общем-то, уголовное дело, и при Горбачеве даже было несколько людей, еще в СССР, осуждено по 2-3 года реально неволи получили за фальсификацию вот этих выборов. К сожалению, это потом все сошло на нет, и фальсифицировать стало проще и легче. Я думаю, выход тут только единственный. Перейти на голосование электронное, как на Западе, но при этом сажать наблюдателей, электронщиков от каждой партии. Вот именно хакеры это могут взломать. Конечно. Если мы уж в американские выборы вмешиваемся, то уж свои выборы сфальсифицировать электронно. Я думаю, что это просто политический слоган такой, что мы вмешивались в американские выборы. Не получилось, но пытались. Любой человек имеет мнение, и он вправе его высказывать. И когда там выбирают президента, я могу высказать свое мнение за Трампа там, я или за Клинтона. Другое дело, что если это по заданию государства, электронщики пытались взломать там серверы и каким-то образом попытаться влиять на голосование, но этого не было. Там единственное, что было, что вчиняют Трампу в вину, то, что были украдены там данные из штаба Демократической партии, от которой Клинтон шла, и использованы в качестве агитационного материала. Там о состоянии ее здоровья там, и прочее, прочее. А по поводу равного доступа к СМИ, как у вас было? У нас вообще никакого доступа не было. Я вам больше скажу. Когда я уже стал депутатом, народным депутатом Мордовии, у нас в положении о народном депутате четко было прописано: депутат имеет преимущественное право публиковаться в средствах массовой информации. Так вот, в то время газету «Советская Мордовия» возглавлял Утешев. Сколько раз я подходил к нему со своим депутатским значком, со своим депутатским удостоверением, со своей статьей,
просил опубликовать, так ни разу не опубликовали. Поэтому нам единственное, где было возможно, прокукарекать именно вот на тех митингах, которые активно мы проводили до этой избирательной кампании и уже после, когда шла избирательная кампания выбора президента Российской Федерации. Кстати сказать, в Саранске мы хорошо поработали, результат был под 70% за Бориса Николаевича Ельцина. Ну, а село, к сожалению, мы не могли агитировать, там получали другие, такие как Рыжков, который шел от КПСС. Вот. Поэтому... Это в каком году были выборы? Выборы были в июне 90-го года. Вы были депутатом Я был Верховного Совета. депутатом Верховного Совета, имел преимущественные права, но ни разу не смог его использовать. Итак, ночь подсчета голосов. Ну, конечно, через несколько дней еще из Лямбера пришли результаты, но когда пришли все результаты и было объявлено решение, как вы восприняли это? Восприняли мы с большим воодушевлением, у меня даже где-то есть большая фотография. Отметили как? Если бы мы, честно говоря, не пили, спиртного у нас с собой не было, но на фотографии у всех были рожи очень веселые и довольные, хотя это были, можно сказать, бессонные сутки. Кстати, на избирательную кампанию каждому из кандидатов в Белом доме, в то время уже опечатанный Белый дом, выделили по кабинету. Но Белый дом не отапливался в связи с экономией, поэтому в декабре было холодно, мы все в пальто там, но главное у нас был телефон. Телефон городской был, с которого можно было звонить. И это уже был большой успех. Поэтому в штабе была связь, звонили с каких-то участков, там докладывали как чего. Но я вам сразу скажу, что еще перед выдвижением среди своих сторонников я сразу заявил, уже чувствуя настроение народа, говорю, если нам удастся зарегистрироваться, а Демократическая Россия выдвинула меня в качестве кандидата, я говорю, если нам удастся зарегистрироваться, то мы победим. Так оно и случилось. Ведь если бы не было фальсификации, я думаю, что результат был еще гораздо крупнее. Потому что, чувствуя отношение населения к той КПСС, которая 70 лет рулила и дорулила до того, что в 89-90-х годах уже в Саранске вводили талоны на макароны, на табак, на водку, на вермишель, то есть на все, на мыло. Этого не было. Если были раньше талоны там на масло животное и на колбасу с мясом, как народ терпел. А когда растительного масла не стало, кстати, впоследствии такие крутые предприниматели, а один у меня был такой крутой предприниматель, возглавлял передовой колхоз в Старошайговском районе, Михаил Михайлович, так он купил, смонтировал пресс, закупал на Украине семечки подсолнечные, давил тут масло, привозил сюда ежедневно на Светтехстрой 3 тонны масла и в разлив продавал, оно уходило на ура, и у него колхоз богател на этом. То есть вот что значит предпринимательская жилка. Он мне впоследствии рассказывал, что я, говорит, по образованию сам торгаш, он кончил среднее специальное учебное заведение именно товароведения. И вот такая предпринимательская жилка у него была. И когда я его ставил руководителем района, там была целая эпопея. Он же у меня возглавлял Старошайговский район. Его со слезами на глазах отпускали сами колхозники. Вот. Ну, потом, правда, там он вынужден был под давлением внешних обстоятельств уйти с этой должности, вернуться назад в колхоз и длительное время продолжал там хорошо работать, даже в трудное время. А вы руководителей всех районов поменяли? Ну, теоретически да. Это была не выборная должность? Нет, я их мог назначать с согласия совета. Угу. Но я вам еще раз говорю, если совет был избран еще райкомом партии,
то там были все свои. И продавить там свою какую-то кандидатуру я физически не мог. Где-то вот удавалось там найти компромиссную фигуру, где-то оставались старые предрики. Только в одном Чамзинском районе мне удалось... Предрик, председатель районного исполкома, Да, исполнительного комитета. это районная исполнительная власть была в СССР, и она так плавно перетекала Правительство дальше. Угу. А Анатолий Константинович Баляев возглавил Чамзинский район. Это мой сторонник из Дем России. Надо отметить, тоже грамотный специалист. Он сам экономист по образованию. С отличием закончил институт экономический. И хорошо работал. Но его через год-два после меня тоже съели-то. Вот такая эпопея. В вашем распоряжении был Белый дом на Советской площади. Он весь был в вашей администрации, да? И ваше правительство. Ну, я еще раз подчеркиваю, что в той администрации, которая насчитывала там около 90 человек, людей, которые пришли со мной, может быть, было человек 20. Основная часть там оставалась тех людей, которые работали еще и при Березине. Кабинеты вы не меняли там? У вас были уже готовые кабинеты? Вы не делали там изменения? Не, а что там делать? Я как пришел, ну, правда, я удивляюсь, почему у меня чехол на кресле был рваный. И так я просидел год и 3 месяца в кресле, у которого рваный чехол. А кто был в этом кабинете до этого? Кто-то, ну, там сидел первый секретарь обкома партии. Угу. Я полагаю, что просто поменяли там, когда опечатывали Белый дом, плохо, наверное, его опечатали. Поэтому там могло что-то и поменяться. Как вам было находиться в этом здании? У вас мания величия наступила или какая-нибудь там... Нет, если бы она наступила, то бы она наступила сразу, и она бы проявилась как. Но чего-чего, но даже мои противники об этом никогда не заикались. Ну, может, стали орать на подчиненных, унижать своих аппарат, нет? Ни в коем случае. Больше того, я настолько прочувствовался в 90-х годах, когда стал правозащитником, о том, что орать вообще ни на кого не надо. Но, к сожалению, за мной такой грех небольшой есть. Я же спортсмен, а в пылу атаки вот в спорте бывает, да, когда команда играет, и играет что-нибудь не так, то бывает иногда я срываюсь на крик, и чаще всего это не с точки зрения там унизить человека, а именно подсказать, как надо сделать. И, может быть, именно вот кричал только на того, кто ленился, не выкладывался на 100%. А я сторонник того, что если команда, то команда должна играть на 100%. И все должны упираться рогом. Но вы, как нормальный новый начальник, купили себе, наверное, новую машину, новую мебель обновили, все, полный ремонт во всех кабинетах. Нет, конечно. Дело в том, что у нас, во-первых, и денег не было, и мы экономили на всем. И в Москву я даже ездил без всякой охраны, и один, и не в СВ, а в купе, чтобы экономить деньги. А что касается ремонта, вообще ремонт никакой не шел в течение 92-го года. Не было просто денег никаких, мы выживали. Далее, по поводу автомобилей. Да, было 2 новых автомобиля в гараже правительственном, автомобилей «Волга», которые дали один мне, закрепили за мной, а второй за вице-президентом Нарежным. Остальные автомобили были разъездными. Может быть, даже там первому заму Гармашову дали, конкретно прикрепили. А много было автомобилей разъездных. То есть, если надо какому-то министру было куда-то съездить, там возили. Вот такая проблема, она была решена. Более того, в нашем гараже было 2 автомобиля «Чайки», которые держали про запас для встреч там крупных гостей, кто, если из политбюро приедет, вот его возить на «Чайки». Ну, мы один автомобиль оставили на всякий случай, а второй продали. Причем продали за большие деньги. Это все-таки довесок вот в тот хилой бюджет, который был. Мебель не меняли, да?
Мы кабинетах? ничего не злоупотребляли, ничего не делали, жили скромно. Вы ведь не знали, что вам так недолго дадут поработать? Вы, наверное, уже сразу в первые месяцы начали понимать, что будут впереди новые выборы, Верховный Совет и президентские, и вы, наверное, уже морально готовились к новым выборам. Нет, совершенно не было таких задумок, потому что некогда было думать о предстоящем, думы были только о сегодняшнем. Время было очень тяжелое, поэтому сидел я на работе обычно каждый день до 9 часов вечера, потому что днем работа, прием, звонки, все прочее, а вечером читал корреспонденцию. Корреспонденции было очень много, и я честно скажу, что я ее всю сам читал. Если помощники там пытались помогать в этом плане, где-то делали акцент, заострив внимание, мол, повнимательнее, там все такое, то я прочитывал всю эту корреспонденцию. Надо отметить, что я даже вел прием, чего не было до того, и долгое время не было после того. Вот. И на То есть прием вы не приходили... боялись людей? Нет, я не то, что не боялся, мне даже было приятно с ними общаться, но вопрос в том, что я, к сожалению, мало чем мог бы помочь. Потому что денег не было, а все просили чего-то. А решить вопрос, если он не касался денег, то вопрос этот решался. И многие такие вот люди были благодарны. Вот мы сейчас смотрим на Украине Петр Алексеевич Порошенко. Когда он пришел на президентскую должность, волосы черные, а сейчас прошел один срок, а уже посидел человек. То есть настолько стресс и перегрузки, настолько, видимо, там и сердечно-сосудистая система в напряжении, и все ткани. Как ваш организм воспринял эти? Ну, я скажу, что вообще, конечно, это работа тяжелая, но мой организм был хороший, спортивный организм. Мне в то время было 43 года. Это возраст еще не старческий, поэтому я себя чувствовал хорошо и продолжал заниматься спортом. Вот. А когда же вы занимались, если до 9 часов вечера? А у меня даже фотографии есть, что мы в воскресенье проводили турнир ветеранский, а весь Саранск видел, мы проводили футбольный матч. На каком стадионе? На том стадионе, где сейчас фонтан в центре, около университета. Там был стадион центральный. На нем мы проводили встречу футбольную между командой президента и городской командой. Вот. И мы там здорово играли. В нашей команде был и министр, тогда еще он, получается, председатель комитета госбезопасности Брагин Александр Александрович играл, министр здравоохранения Машков играл, вот, и я играл. То есть все было путем хорошо. Вот. А по вечерам я каким-то образом иногда выбирался и в спортзал. То есть в волейбол удавалось поиграть. А была возможность у вас все-таки так наладить отношения с Верховным Советом, чтобы они смирились с вами? Я предполагал, что такое возможно в будущем, потому что в том составе, который был, это, конечно, невозможно. Но, глядя на то, когда у нас прошли полусвободные выборы в 90-м году, и мы же сумели сформировать первую нашу депутатскую фракцию «Демократическая Россия» в Верховном Совете, в которой было около 30 человек, те люди, которые избирались на альтернативной основе. У нас эта фракция работала, и я думал, что в перспективе будут новые выборы, и тогда не будет такого засилья номенклатуры, и тогда будет нормальный Верховный Совет. А с этим Верховным Советом, конечно, работать было невозможно. У них была единая задача. Во-первых, отомстить за проигрыш на президентских выборах. И, во-вторых, подобрать всю номенклатуру, которую мы начали прижимать. Ведь вопрос-то в чем стоял в противостоянии? Почему у нас в сельском хозяйстве был большой прирост по многим показателям, особенно в растениеводстве? Мы никого не душили. Ведь раньше как было?
сколько ты соберешь, у тебя практически все отымут. Заплатят тебе там копейки по бросовым ценам. А мы обратились ко всем руководителям сельхозпредприятий, к районным начальникам, что мы закупим только там 1/4-5 часть примерно урожая, нам надо было 200 тысяч тонн для выпечки хлеба, чтобы перезимовать год. Остальное вы можете продать по любым ценам, куда хотите. Более того, я говорю, привозил представителей Московской зерновой биржи, которые готовы были заключать договоры, давать деньги сейчас, а урожай ты потом отдашь там в августе, в сентябре. То есть наступали нормальные рыночные отношения. Поэтому село тогда нормально развивалось. Оно просто до этого привыкло жить в таких условиях, когда, да, что бы там ты не посеял, не выросло, неважно, тебя компенсируют, все. Для этого там и были такие дотации и все прочее. Поэтому у нас и было сельское хозяйство нерентабельно. А в последнее время я прочитал в газетах, многие нефтяники скупают землю вот в Пензенской области и вкладываются в зерноводство, потому что прибыль от зерноводства 100%. Такой прибыли банки не дают. Если ты, например, 1 миллион вложил в зерноводство, то ты получил 2 миллиона. 1 миллион твой прибыли. Скоро батарейка кончится. Вот такой вопрос. Как вы считаете, ваше правительство, оно точно не было коррумпированным? Точно не было. А потом, когда вас отставило, было огромное удовольствие найти среди ваших министров взяточников, чтобы показать ваше истинное лицо. Нашли? Ну, дело в том, что потом-то люди вообще часто остались даже без работы. И никого не нашли, и найти не могли. Вот попытались потом претензии какие-то к Машкову предъявлять. Но я был уверен в том, что это честный человек. Мы с ним встречались, я ему предлагал свою помощь. У меня знакомый адвокат на то время был. Говорю, давай я тебе помогу. Есть человек грамотный, чего, а он говорит, у меня уже есть адвокат, и они со своим адвокатом год бились, но восстановили свое честное имя. А по другим, я еще раз говорю, некому было привязаться-то. Они что привязывались? Что Гуслянников коррупционер в том, что он везет на автомобиле свою дочь в музыкальную школу. Да, я вез. Почему? Потому что я жил на Светтехстрое, а музыкальная школа была по пути, на улице Гагарина. Она садилась вместе со мной, поэтому лишнего бензина на нее не сжигали. По пути я ее завозил в музыкальную школу, вот и все. Вся коррупция. Вот вы говорили, отец у вас экономист. А он у вас как вашу экономическую деятельность вашего правительства воспринимал? Отец у меня был той закалки, когда сталинизм выбил из человека всю инициативу, всю смелость. Он вступил в партию в 1940 году, более 50 лет был в КПСС, и когда я уже вышел из КПСС, я все не мог его сагитировать. Но когда совершили нападение на меня, я ему говорю, ну посмотри, отец, кто стоял в заказчиках этого нападения? Председатель правительства, получается, да? Ну, там не доказано, что именно он. Но в показаниях того дела следствия, которое было, там прописано было, что он при этом присутствовал, когда его супруга отдавала команду Гуслянникову проучить. Вот. И отец засомневался в... Отец долгое время не соглашался в этой позиции со мной, хотя он поддерживал многие мои начинания, что именно становление рыночной экономики это просто необходимо. В то же время ни в коем случае, а он сам по себе был человеком таким, что не воровал и не мог просто, я говорю, воровать, может быть, из-за того даже, что при Сталине приучили того, что кто ворует, тому расстрел. Вот и все.
Ну вы тоже, Василий Дмитриевич, все испортили интервью. Да, Почему? Нормально все. Вот известные чекисты 20-30-х годов, они обворовывали тех, кого они расстреливали. Это та же самая коррупция. Не могу согласиться. Конверты для номенклатуры. Кто ввел? Сталин? Двойную, тройную зарплату. Он коррумпировал номенклатуру. Согласен. Но в то же время среди тех первых революционеров очень много было идейных, честных людей. И их расстреляли потом. Да, которые шли на расстрел и кричали «Да здравствует Сталин», когда их, оговоренных, незаконно репрессировали и расстреливали. Такое было время. Но нельзя всех под одну гребенку грести. Я говорю, 90% среди членов КПСС были честные люди. А вот среди руководства очень многие были коррумпированы. Сразу видно, политик перехваливает общество. Но видите, мы привязались все-таки к нашей теме-то по Сталину, по репрессированным. По технике, по Сталину я даже больше того скажу. Да. Вот сегодня я получил долгожданную посылку из общества «Мемориал». Угу. Мне прислали 50 томов изданных трудов фонда Яковлева. Угу. Это все документы, те, которые были по разным направлениям. Вот историки теперь ко мне в очередь встанут для того, чтобы познакомиться с этими документами. И над каждым томом там научные коллективы лучшие. Да, я работали. Вот когда держал эти книги в руках, я готов был с собой везти хоть 30 килограммов, но мне не дали, говорят, ты не спеши, мы тебе потом пришлем. И вот сегодня эта долгожданная посылка ко мне пришла. Поэтому вот те труды, которые были этим фондом созданы, к сожалению, я слышал так, что этот фонд закрывают. Ну, я полагаю, что слишком открытые там документы, которые не всем хотелось бы видеть, чтобы люди могли к ним иметь доступ, могли их прочитать. А я думаю, что историки должны знакомиться с первоисточниками в первую очередь, для того, чтобы, интерпретируя своими трудами, при написании книг, статей могли ссылаться на твердые источники. А твердые источники, они возникают тогда, когда пройдет определенное количество десятков лет. Вот и сегодня мы возвращаемся к тем временам, когда в Мордовии зарождалась демократия, а это примерно 30 лет назад, то это еще не совсем все устоялось. А вот еще лет через 20, тогда уже будет всем все ясно. Поэтому я полагаю, что те историки, которые будут работать и через 20 лет, им останется тоже много еще работы. И я пожелаю ему успехов в том трудном деле для того, чтобы раскопать те первоисточники, которые есть. Потому что не всем тем воспоминаниям, которые есть, надо верить. Некоторые клянутся, божатся как угодно о том, чего даже не было. Поэтому здесь надо в первую очередь уделять время первоисточникам. Уважаемые телезрители, я напоминаю, что в рамках общественной кампании по увековечению памяти и восстановлению доброго имени жертв политических репрессий в Мордовии у нас сегодня была историческая программа, интервью у первого президента Мордовии Василия Дмитриевича Гуслянникова, в котором он рассказал о своей политической биографии. Спасибо вам большое, Василий Дмитриевич. Спасибо.